Вітання глядачам каналу Кіровоград в ефірі. Програма у народному стилі. Квіти вічні супутники людського життя. Вони супроводжують нас і в щасті, і в горі. Важко собі уявити життя без цих дивовижних рослин. Вони милують нас кольорами, вражають найтоншими пахощами. Квітами можна прикрасити свій двір, оселю і навіть одяг чи волосся. Та, на жаль, живі квіти недовговічні та й жаль їх псувати задля власного задоволення. Тож сьогодні ми розкажемо, як створювати квіти із тканини, які будуть довго радувати вас своєю красою. Пані Ірина модне нині ремесло освоїла ще у далекому 1989 році і дотепер не полишає свого захоплення. Ви знаєте, це було дуже давно, і деякі скажуть неправда. Це було в 89-му році. Когда я еще жила не в Кировограде, а в Москве, я увидела объявление о том, что приглашаются на курсы по изготовлению искусственных цветов из ткани. Но мне просто захотелось как бы прикоснуться к этому и узнать, как это делается, потому что я представления не имела, что нужно, как нужно и как вообще это делается. И я пошла на эти курсы. Это годичные курсы были, и вот с тех пор. Вот такое увлечение. То есть это одно, одно время какое-то занимало только изготовление цветов все время. Вот, а теперь я периодически, если допустим мне нужно изготовить что-то, какой-то цветок, я изготовляю. То есть это все в моих руках и не нужно никого идти просить, не нужно ни где-то покупать, искать, а любой цвет любого из любой ткани можно сделать. Наші предки українці вірили, що квіти наділені позитивною енергетикою, а тому у наших жінок квіти всюди і за вікном, і у творчості. Я вспоминаю своє дитинство, коли було очень много квітів. На всіх клумбах, возле домов, оті мальви. Потом там какие-то были георгины огромные такие. То есть цветов было очень много. Очень радует то, что сейчас все это возвращается. То, что мы сейчас уже наблюдаем на городских клумбах. Вот мы знаем, что была у нас такая в городе акция про черноб... миллион чернобрывцев. Вот Это очень радовало, потому что... Ну, я не представляю, как украинцы могут вообще без цветов. Потому что настоящие вышивки украинские, это не вот этот вот крестик, который ну, скажем, таких пастельных тонов, а это яркое, это такое, бросающееся в глаза, вот это вот, как глянешь, то сразу можно сказать, что вот это вот чисто украинское, что вот это вот украинка вышивала или украинка это делала. Я не знаю, ну, у, у украинцев, наверное, особенно у женщин, наверное, цветы везде. И на окнах, и в палисадниках, и, и на одежде, и в их творчестве. Каждому региону как-то вот все свое. Если мы посмотрим, допустим, вышивки, то мы сразу можем определить, какая мастериня вышивала. То ли она живет в центре Украины, то ли она живет на западе. На западной Украине там больше, ну, как бы сказать такой, больше цветов, потому что там леса там вот они живут среди вот этой природы и оно дает именно вот все в их, в их работы. Если мы посмотрим тех, кто живет на берегу моря, у них больше ну, такая вот морская тематика и в вышивках и в их рукоделиях и даже цветы какие-то, они больше такие напоминают что-то морское. Ну нашему региону, не знаю, у нас если мы выйдем вот сейчас цветут маки, то зацвели какие поля да то наверное маки подсолнечники подсолнышники потом э, волошки это наверное такое традиционные вообще цветы мальвы это традиционные цветы наверное для всех регионов украины и для нашего тоже Як справжній художник наша майстриня воліє бачити перед собою образ, який відтворює, аби квітка була більш подібною до оригіналу. Сьогодні дуже багато літератури всякої о цвітах. Журнали маса. Так что можно взять э, любой журнал, любой там, каталог по цветам, и, э, то есть будет перед глазами. Вот. И можно любой цветок посмотреть на него, как он что там у него, как его, да, или живой, как он с поднизу, как он сверху. Взять тот же лепесточек, оторвать, допустим, э, листочек от того же мака, положить на бумагу, обрисовать его, сделать выкройку. Будет готова выкройка натуральную величину того мака, который вот в природе взят. вот, можно засушить. Я очень много сушила лепестков. Вот, особенно вот э, ирисы сейчас цветут, какая красота, да, то эти листочки засушивала, они такие... Э, Краешки у них волнистые, красивые. Ну, вот тут тоже можно сделать, получится в натуральную величину этот цветок. Цветов у меня очень много. Я люблю очень много, очень много цветов, выращиваю. Но один год я выращивала питонью, потом я перешла на другие. Сейчас у меня увлечение – это пеларгония. Вот, я считаю, что такое их огромное количество сортов сейчас вывез, выведено разные цвета, разные оттенки, разные лепестки, и вот я увлеклась ими, и они цветут с самого начала весны и до самой, до самой зимы, они радуют глаз. Ну, конечно, очень большая у меня коллекция ирисов, розы обязательно, потому что куда без роз? Фиалки начиная, я им в этом году дала волю, и они мне пол за затянули, но такая была красота, вы знаете, рука не поднималась, чтобы их вырубать, чтобы их убрать. Понятное дело, если человек не любит цветы, то он никогда не сядет их делать искусственные, тем более. Где можно застосувати штучні квіти, вам підкаже власна фантазия. Як на мене, така дивовижа здатна прикрасити будь якого селю і навіть стати родзинкою вашого образу. Где у вас фантазия? это можно сделать картину, это можно украсить себя это можно украсить свое жилище это можно сделать подарок это можно на пальто на, на кофту это на блузку молодым девочкам очень хорошо допустим вот сделать такие сейчас цветы модные на ободочке делают для волос то есть это можно где угодно применить на сумках на даже на обуви можно то есть это уже не ограничивается никак. Чем еще ще привабливе таке рукоділля, як створення квітів із тканини, так це тим, що це заняття доступне кожному. это доступно всякому, всякому, кто желает это сделать. Почему? Потому что сегодня очень большой выбор ткани, очень большой. Когда я начинала этим заниматься, это было очень тяжело. Кто жил в то времена, они знают, вспомнят, что это было очень тяжело, И с тканями не был такой хороший выбор. Но нас выручало, тогда не было секонд-хендов, но нас выручали магазины такие, для все для рукоделия или там вот там мы продавались обрезки всяких тканей там кусочки вот это вот нас выручало мы там все время а сегодня можно в секонд хенде купить за какие-то копейки блузку из этой блузки ну я не знаю но ну, десяток цветов точно выйдет Звісно, найбільше задоволення майстер отримує від результату своєї праці, але і сам процес створення такої краси здатен надихнути та відволікти від буденних турбот. Я відключаюся від всього. Если, допустим, плохое настроение, я сажусь сделать, допустим, этот вот такой же цветок, все у меня, я все забываю, я все вот здесь, мои мысли, вся сосредотачиваюсь на этом цветке, и оно само собой успокаивается, отхожу от всяких плохих мыслей, вот, и, ну, люб, как и любое рукоделие, для человека оно приносит удовольствие и радость, если ты это делаешь с желанием. Если ты это делаешь без желания, то ничто не приносит удовольствия, это абсолютно, это в любой работе, чем бы ни занимались, или кирпичи, класс, или цветы, или цветы делать, это в любой работе. Так. Наступна сторинка нашей программы майстер мастер-класс из выготовления квітів из тканины. Вот сейчас мы с вами изготовим вот такой вот цветок. Это чудо произойдет на ваших глазах. Для изготовления искусственных цветов из ткани годится любая ткань, которая хорошо мнется. Почему хорошо мнется? Чтобы были прожилочки, чтобы цветок имел форму очень красивую. Мы взяли для данных цветов, которые мы будем делать, мы взяли обычную подкладочную ткань, и прожелатинили ее. Прожелатинить, значит, 2 чайные ложки желатина на 200 мл воды, залить желатин, желатин должен немножко набухнуть, а потом развести на горячей бане, чтобы он разошелся. И прожелатинить ткань и повесить, подсушить. И он получается, ткань получается такая, похожа больше на бумагу. Вот мы вырезали уже готовые заготовки и начнем делать мак. Значит, как делается мак? Надо 6 больших лепесточков вырезать вот таких и 6 немножко поменьше. Нужна серединка. Начнем с самой серединочки, потому что все знают, что там идет в серединке маковочка такая. Как мы ее делаем? Вот берем обычную ткань и делаем вот такой вот, обшиваем через край, такой кружочек. И сюда в серединочку, когда мы сделали, у нас получилась вот такая вот штучка. Она называется йо-йо. Вот, получилась такая вот эта штучка. Мы в нее кладем вату вовнутрь и затягиваем. Значит, получается вот такая вот серединочка. Теперь нам нужно сделать, похоже, чтобы она была на маковку. Ну, больше подходят зеленые нитки. Значит, мы берем и вот так вот стягиваем. Вот у нас получилась вот такая серединка, такая маковочка. Значит, мы ее пока откладываем. Теперь мы приступаем к серединке. Все знают, что в маке в серединке черненькая. Значит, как мы это делаем? Мы берем свечку, пинцет. И вот так над свечкой, вот видите, она скручивается. Каждый лепесточек только надо быстро и аккуратно, чтобы она не загорелась. Ткань. видите, раз она скрутилась. Вот. вот у нас получилась вот такая вот серединка. Вот если мы положим маковку, получается вот так. Теперь мы делаем, приступаем к лепесточкам, делаем маленькие лепесточки. Опять же над свечкой. и стараться над свечкой держать вот этот край наружный, а не внутренний, чтобы края у нас как бы выгнулись. Видите? А этот остается ровненько. Он не повторяется абсолютно так же, как и в природе, если мы, мы не можем найти двух одинаковых маковок. Вроде все одинаковые, а если присмотреться, они абсолютно все разные. Вот у нас получились такие заготовки. Берем проволочку, любого размера. Это зависит от того, какой нам нужен цветочек. Или на большой ножке, или на маленькой ножке. Вот. Но у меня тут уже заготовлена проволочка, обтянута, обкручена бумагой. Значит, делаем просто обыкновенную петелечку. Вот такую вот. Берем шило. И вот эту черную серединку, просто дырочку делаем. И вот эту вот петелечку сюда вставляем в ней. Сначала мы ее вставляем, а теперь делаем петелечку. Чтобы у нас эта проволочка не выпала. Вот. Она здесь зафиксировалась. Теперь берем клей. склеим с этим нужно аккуратно, потому что он тянется, и к нему надо приспособиться. Можно тоже взять обыкновенную ту же проволочку, обмакнуть немножко смазать вот здесь, вот, чтобы это на стебелек этот приклеился. И вот эту маковку смазываем клеем. И приклеиваем сюда, к этой черной серединочке. Немножко продержать, он быстро приклеивается. И это пока мы откладываем, пусть оно засыхает. Теперь мы приступаем к самому цветочку, начиная с, с маленьких венчиков. Значит, берем венчик, клеем, намазали и приклеиваем один, один за одним. Вот у нас получился уже такой, можно сказать, такой мак, дикий мак. Но мы будем делать культурный мак, сделаем его немножечко попышнее. Значит, сделали. Теперь делаем венчик из таких более крупных заготовочек. Так, вот получилось у нас два венчика. Теперь мы этот венчик приклеиваем к этому. Так, вот приклеили. Немножко подождать, он, правда, быстро сохнет, но все равно надо клей есть клей. Да, вот у нас получился вот такой вот. Теперь нам нужно вот это вставить в серединку. Значит, берем шило, прокалываем здесь дырочку. И вставляем эту серединку, не забывая вот это вот намазать клеем. Вот на ваших глазах вырос такой мак. Теперь мы к нему сделаем листики. И у всех цветочков, все знают, что здесь подклеечка вот сзади, потому что нужно, чтобы и снаружи, и с лица, и с изнанки все было красиво. И вот у нас получилось, видите, сделали просто подклеечку. Теперь мы делаем листочки. Листочки делаются абсолютно точно так же, как мы делали венчики, лепесточки у цветочка. Делаются над свечкой. Значит, листочек вот так мы складываем посерединке, ну, относительно, так скажем, посерединке, и вот так вот серединочку. И опять же таки делаем Дырочку с шилом продеваем сюда, нажимаем клеем и просто вот так вот здесь взять и его приклеить к палочке, к этой нашей. Вот теперь у нашего мака уже выросли листочки. К сожалению, наши цветы, которые окружают нас в природе, они недолговечны. И каждому хочется его любимый цветок запечатлеть на долгое время. Одни засушивают, одни кладут в книжку, и он долго-долго напоминает им какие-то события. Вот. А можно сделать просто из ткани вот такой цветок. То есть можно из такой ткани можно сделать любые цветы при, при вашем желании. Если есть желание, то можно сделать все. Творите, и у вас все получится. У Кіроворадському обласному художньому музеї досить дійсно, часто проводяться різні за тематикою майстер-класи. Хотілося зазначити те, що для різних категорій. Відповідно, у нас вже два роки поспіль на базі нашої картинної галереї Петра «Світ і Вітчисна це відділ картинна галерея художнього музею, і працює Вища народна школа. І вихованці Вищої народної школи. Приходять кожного четверга з одинадцятої години, і ось для вихованців ми проводимо майстер-класи, також різні за тематику. Тобто, це уже два роки поспіль кожного четверга. Щодо тих майстер-класів, які ми проводимо для учнівської і студентської молоді. Тобто, це все на замовня. А кожен класний керівник має можливість замовити майстер-клас на базі художнього музею, а також на виїзді. Тобто ми виїжджаємо з різними майстер-класами на тобто в загальноосвітні школи і також вищі навчальні заклади. З Іриною Ігорівною Полярош ми працю співпрацюємо практично з дня відкриття нашого художнього музею. Чому? Тому що Ірина Ігорівна не тільки чудова майстриня, Ірина Ігорівна очолює Кіровоградську обласну організацію Ілісвіградський озіс. І відповідно також ми відкриваємо персональні виставки членів цієї організації, і також вони досить часто приймають участь участь у наших тематичних виставках. Час майстер-класу пані Ірина суворо заборонила колегам по творчості робити будь-які позначки на тканині. Вона має власний рецепт вирізання квітів ідеальної форми. Я вначале тоже у меня там съезжала, там не получалось, там как-то криво. Это уже потом оно в процессе, как вот как в вязании. Да? Когда начинаешь вязать в начале учишься, то то петля больше, то петля меньше, то, не, то затянул, то растянул. Так. так и тут. Потому что почему нельзя рисовать? Если вы нарисуете, остается вот этот вот карандаш. И он потом идет на лепесток, и где-то все равно он проявит себя. Как бы вы их аккуратно не вырезали, а вы вырежете, уже тогда уменьшается размер вот самого этого лепесточка, допустим. Вот. И, для, и тогда уже сам цветок, он уже не будет иметь такой аккуратности. Поэтому так как нам, мне вот как меня учили, что ни в коем случае, если, допустим, наша преподавательница, которая нам это преподавала, увидела где-то вот карандаш, она просто не принимала этот цветок. Зачет мы, не, тот человек не мог сдать, потому что это неприемлемо. Створюючи декоративні образи квітів, спробуйте пофантазувати: квітки можуть бути схожими на натуральні або ж мати фантастичні штрихи. Такі стилізовані квіти на гребні модної хвилі. Понятно, що багато много пройшло з 89-го года, то сьогодні вже идет какая-то другая модернизация цветов. то есть цветы делают уже немножко по-другому. Вы видите здесь этот инструмент, это маленькая такая часть их инструментов, которые, из которых изготовляются цветы. Вот это то, что мы делали над свечкой, это уже модернизация. То есть первоначально я не делала так цветы. я делала применяла только вот такой инструмент. Ну вот сегодня как бы знаете такое время, что вперед бежит быстро надо. И нужно бегом и да и сделать не цветок, чтобы он именно был похож на вот копия живого цветка натурального, а какая-то стилистика. Вот как вы видите, да, вот таких же цветов нету в, этом, в природе, правда? То есть это уже идет стилизованный цветок. Вот поэтому вот это веяние времени, оно заставляет как-то ну, шевелить, так скажем, мозгами и уже как-то что-то другое привносить вот в изготовление этих цветов. Сделано своими руками, имеет особую энергетику. С этим погоджуються и мои співрозмовниці. То, что сделано своими руками, замечено, что оно приносит ну, какую-то радость людям. Вот даже проводили такие эксперименты, когда делали куклы давали ребенку, куклу магазинную, там, ну, на производстве сделанную, и куклу такую невзрачную, сделанную своими руками, то ребенок тянулся, конечно, к кукле, которая была сделана своими руками. Может быть, что-то это есть, но я ни, никаких наговоров, никаких шепотов на шептание я этим не занимаюсь, это я не признаю. Я просто вкладываю радость и удовольствие В ту роботу, яку я делаю. Может быть, она Може как то вона то образом передається тим людям, которым попадает или цвіток, или та робота, яку я зробила. Моя думка, та людина, яка творить руками, вона щаслива. Є досить багато майстрів, які виготовляють штучні квіти, але у кожного своя манера виготовлення штучних квітів. Я думаю, що манера виготовлення. Ірини Ігорівни кардинально відрізняється від тих квітів, які готують наші майстрині Кіровоградщини. Українська земля завжди славилася розмаїттям чудових квітів. Здавалося б, їх так багато, що можна ледь не щодня зривати цілі букети, аби насолоджуватись тонким ароматом і ніжними барвами. Та перш ніж нищити природну красу, задумайтесь, можливо, варто витратити трохи часу і зробити будь-яку квітку власними руками. Тож бажаю вам творчого натхнення і прощаюся до наступної зустрічі!